Вкусного всем! Сегодня мы познакомимся с тем, что очень любят в китайских семьях по всей стране. Хрустящая, слегка острая, слегка кисленькая и очень вкусная картошечка. По китайски название звучит горячая кислая картошка. Горячая не из-за того, что ее подают горячей, она горячая по вкусу за счет ароматного чили масла. Кислота мягкая, ненавязчивая, а за счет кислоты картофель становится хрустящим и хорошо держит форму. Диетологи отмечают благотворное влияние такого блюда на работу желудка и отличное средство для снижения давления. А вообще это очень вкусно. Понадобится картофель немного, сычуанский перец, он почти не острый, но при этом имеет ни с чем не сравнимую кислинку и кстати является родственником лимона. Витамин С в нем просто зашкаливает. Острый сушеный перец, не обязательный компонент, но аутентичный. Так же, как и обязательный перец чили. Его можно заменить на сладкий перец, но опять-таки будет не очень аутентично. Имбирь и чеснок вообще сложно представить, где этот дуэт в Китае не используется. Уксус лучше рисовый, сухой куриный бульон. Я настаиваю, чтобы он был обязательным. Без него в Китае это блюдо почти не готовят. Соль и сахар будет вкусно. Ну и масло, лучше всего кунжутное. Сохраняем восточный стиль. Картофель лучше брать достаточно длинный так соломинки из него будут красивее. Почистили, ополоснули и будем нарезать. Сначала нарезаем тонкими пластинками слайсами толщиной около 2 мм. Я не великий специалист по тонкой нарезке, но понял, рука набивается в процессе очень быстро. Затем китайский способ. Пластинки накладываем одну на другую, таким вот веером внахлёст. И нарезаем соломкой тоже 1-2 мм толщины. Нарезанную картошку выкладываем в емкость с холодной водой. Также нарезаем оставшиеся картофель. После нарезки промываем картофель водой. Видите, вода стала мутной. Это выходит крахмал. Теперь картофель будет более хрустящий. Воду сливаем. Заливаем чисто опять-таки холодной водой и оставляем минут на 20-25 для максимального избавления от крахмала. А пока нарежем перец. Я взял перец чили двух цветов для красоты. Использовать будем по половинке каждого. Удалим семечки и перегородки. И нарежем его также тоненькими полосками. Он будет гармонировать с нашей картошкой. Можно заменить на сладкий перец полностью или частично для тех, кто не любит острое. Имбирь и чеснок нарежем кубиками. По классике сначала пластинками, затем полосками и потом уже непосредственно на кубик. Кубики очень маленькие, можно было бы и натереть, но дело в том, что имбирь и чеснок должны насытить масло вкусом и запахом. А если сделать кашицу, то значительная часть сока останется на разделочной доске. Поэтому нарезаем маленькими кубиками. Тем более, что продуктов немного. И переходим к плите. Рассекатель конфорки удален. Так можно сделать огонь максимальным. Но не сразу. Сначала в воке нагреем масло. И заодно смажем стенки. По старинке лопаткой или ложкой. А удобнее всего это делать жаропрочной щеточкой. Моя куда-то подевалась. В нагретое масло высыпаем сычуанский перец. И кладем сушеный острый перец чили. Огонь небольшой. Так делают в центральных провинциях Китая. Вы можете чили и не добавлять. Через минуту удаляем сычуанский перец. И добавляем чеснок и Огонь все еще небольшой. Жарим полминуты минут пока не пойдет яркий запах овощей но они еще при этом не начнут поджариваться. Все время помешиваем. Затем добавляем картофель. Конечно, перед этим мы его отбросили на сито и дали стечь в воде. Аккуратно помешиваем, заодно удаляем перец чили. Я люблю острое, но если оставить, будет очень остро, а у нас впереди еще добавка свежего. Не забываем. При этом делаем огонь максимальным, добавляем половину уксуса, и жарим, постоянно помешивая, минут 5. Заключительный этап. Добавляем острый перец соломкой, оставшийся уксус, сухой куриный бульон, соль и сахар. Перемешаем и будем жарить около минуты. Интенсивно перемешиваем. Но аккуратно, чтобы не сломать соломку и картофель. Выключаем огонь и подаем горячим. Картофельная соломка по внешнему виду очень напоминает лапшу. Добавки полосок перца делают внешний вид колоритным и аппетитным. Чили масло насытило картофель настоящим китайским вкусом и запахом. Картошка хрустящая и очень аппетитная. Острая. Я говорил во время рецепта, как сделать менее острой. Слегка кисленькая и очень вкусная. На завтра не останется. Будете есть, пока не закончится. Приятного аппетита или мань мань -ши кушайте медленно, наслаждаясь. А вам спасибо за просмотр, обсуждайте, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!